Друзі, ми спілкуємося далі. Це програма Новий день. Не забувайте, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. На ваших екранах з'являтиметься номер телефону, який ви за допомогою якого ви можете поставити своє запитання нашим експертам. А наразі розпочинається рубрика Поради дитячого лікаря сьогодні. Ми говоримо про здорову серцево-судинну систему дітей, що сьогодні у цьому році вперше перетнули шкільний поріг про першачків. Дуже важлива тема спілкування наших сьогодні. Сьогодні відбудеться з лікарем-кардіологом Миколаївської міської дитячої поліклініки номер 3 Світланою Анатолівною Прижмерською. Світлана Анатолівна, доброго ранку. Доброго ранку. І дякую, що ви сьогодні з нами. Насамперед, наскільки ви бачите як спеціаліст, що дітки в плані серцево-судинної системи здорові на сьогоднішній день? Ну, к сожалению, я не могу сказать, что насколько у нас все так скажем хорошо. Ко мне приходит каждый день, где-то вот от 10 до 18 человек. И часть из них больных, но в основном это профосмотры, особенно угу. вот осенью. И практически каждый третий ребенок имеет какие-то отклонения, более серьезные, более легкие, требующие лечения, требующие контроля, наблюдения, Ну, достаточно проблематично. В общем -то, такой у нас немножко перспектива в этом плане нехорошая, и она ухудшается в том плане, что гиподинамия, к сожалению, нарастает и среди детей. В общем это самая главная причина возникновения такого рода заболеваний? Ну, в общем-то, самое главное называть нельзя. Тут и экология, и здоровье ребенка во время, вернее, во время беременности мамы и так дальше. Но гиподинамия очень большое значение имеет. И что я хочу сказать, что иногда в этом плане виноваты даже родители. Они как бы берегут детей, не зная, что в этой ситуации лучше поступить по-другому. 有功 Светлана Анатольевна, но вопрос очень серьезный, потому что сегодня именно в сфере образования мы имеем выпад, случаи летальные, да, когда дети не справляются с нагрузками на физкультуре, и врачи диагностируют именно проблемы в сердечно-сосудистой системе. Ну вот что хотелось бы сказать, что подчеркнуть, что дети обязательно должны проходить осмотр перед школой. Я считаю, что вообще ребенок, может быть, даже в год должен иметь кардиограмму, то есть как паспорт, чтобы видеть изначально проблемы ребенка, его проблемы, его особенности. Mm -hmm. Иногда бывает кардиограмма просто необычная, ее нужно зафиксировать и дальше наблюдать. И, а идущий в школу ребенок обязательно должен проконсультироваться у кардиолога, потому что бывает состояние, которое можно, в принципе, исправить достаточно быстро. Бывают состояния, которые не тяжелые. Если ребенок будет идти по жизни, так скажем, нормально, будет соблюдать определенные рекомендации, то все будет хорошо. А если вдруг случится так, что он перегрузит сердце, могут быть вот эти ситуации. Причем это очень сложно, бывают такие, допустим, диагнозы, как нарушение ритма. Этот диагноз может не заметить никто, mm -hmm. потому что мама не обратит внимания, что у ребенка там иногда приступы тахикардии, доктор может тоже не прослушать, потому что это не всегда бывает, это бывает какие-то моменты. Да? Да, mm -hmm. Проявляется не всегда. И, в общем-то, если немножко невнимательные родители, педиатр пропустил, ребенка пускают в секцию, большие нагрузки, а дети стараются показать себя Конечно. друг перед другом, mm -hmm. стараются выложиться по максимуму. И вот в этой ситуации могут быть такие случаи. О, серьезно все. Итак, давайте начнем с того, как, каковы особенности развития ребенка, шестилетнего ребенка, именно в плане сердечно-сосудистой системы. Ну, особенность сердечно-сосудистой системы этого ребенка в том, что ребенок уже немножко, если он более маленький ребенок, он генерализованно реагирует на все заболевания, то в этом возрасте организм ребенка уже более сгруппирован, он более дифференцированно относятся к заболеваниям. Но в этот момент, когда как раз у детей появляется угроза заболевания ревматизма, маленькие дети, допустим, болеют реже, а эти дети как раз начинаются с ангины, начинается школа. И вот здесь я хочу предостеречь родителей, ни в коем случае не лечить ангину самим, потому что это очень серьезно. Дифференцировать, где вирусная ангина, где ангина, вызванная коковой инфекцией, это очень сложно, это должен делать врач. У нас многие боятся антибиотиков. С одной стороны, это правильно, но с другой стороны, это может привести к угрозе ревматизма. То есть и ну, сердечно-сосудистая система этих детей, она как раз очень в этом возрасте подвержена интоксикации, воздействию токсинов. То есть это ацетон, какие-то там другие заболевания. Это все может вызвать нарушение сердечной мышцы, ее слабость. И если это вовремя не подлечить, в дальнейшем это обернется миокардиодистрофией взрослого. Ну Реально. и более серьезными диагнозами. Видите, как мало мы знаем на самом деле. Срабатывает ли наследственный фактор, если мы говорим о сердечно-сосудистой Ну вот что касается ревматизма, то предрасположение Положенность, да, здесь наследственная, в общем-то. А по другим заболеваниям это не всегда так. Ну, сейчас, например, пришли к выводу, что заболевание так называемой Марсы, аномалии развития сердца, ну, туда относится дополнительно хорда, потом другой вопрос еще не закрытый, вот эти ООО, ОАП, незакрытые mm -hmm. отверстия, которые должны закрыться после родов. И сейчас пришли к выводу, что это обусловлено недостатком йода у беременной в общем-то, это беда Украины, в общем, все, и на это, к сожалению, очень мало пока Ю обращают до внимание, Ю до дефицит, да. Светлана Анатольевна, итак, давайте э, все-таки идем от обратного. Вот на что надо маме обратить внимание, если речь идет о шестилетней, шестилетней ребеночке, что может быть не так? И это может быть очень важно, если говорить о здоровье. Ну, значит, на что должна обратить мама внимание? Хочу сказать еще такая ситуация. Приходят многие родители, вот они прошли ЭКГ, сделали да. перед школой, прошли профосмотр. Приходят, и вдруг для них, как бы гром среди нясного неба, что я говорю, ребенку нужно обследоваться дополнительно, ребенка нужно лечить. А ребенок же не жаловался. Да. Почему так бывает? Ребенок зачастую и не жалуется. Во-первых, почему? Потому что ребенок может с этой патологией родиться, он с ней живет, и он просто себя в другом варианте не представляет. Он не знает, что без этого можно жить. Это первое. Допустим, это какой-то там порог средней тяжести. Тяжелый педиатр заметит, а средней тяжести он не выявляется. Если его пропустить, дальше может произойти катастрофа. Различные кардиопатии. То есть опять, если ребенок, допустим, часто болеющий, у него слабая сердечная мышца, но мама этого тоже может не заметить. И если она редко обращается, обращается к врачу, это опять же по нарастающей идет. Поэтому на что обратить внимание? Если ребенок вдруг начал повышенно, проявлять повышенную утомляемость, если ребенок вместо того, чтобы прыгать и скакать, ложится чаще, если идя по лестнице или идя с родителями быстро, начинает жаловаться, что он устает сильно, если вдруг мама замечает какие-то приступы тахикардии необоснованные, не перед телевизором за мультиками, а просто вдруг вот она и смотрит, ребенок вроде бы ложится спать, а чувствует, что сердце очень стучит. Ну, какие-то вдруг потери сознания там, непонятно, ну, необусловленные. Да. То есть вот в этих ситуациях всегда нужно обращаться к врачу. И еще очень важное. Есть такой очень важный симптом и, вернее, очень важное понятие, в котором, к сожалению, ошибаются не только родители, а и педиатры зачастую говорят: "Ой, ребенок заболел, у него появился систолический шум. Ладно, выздоровит и пройдет". Uh -huh. Вот здесь я хочу предостеречь, что нужно обязательно в этой ситуации обратиться к кардиологу. Почему? Потому что шум, скорее всего, у ребенка был с рождения. Это могла быть хордочка. Просто когда ребенка больного внимательно более слушают, могли заметить это. Если шум появился у здорового ребенка на фоне болезни, это гораздо серьезнее, чем просто шум. Шум, который имеется с рождения, то есть это говорит о том, что сердечная мышца очень пострадала, и тут нужно срочно бегом, что называется, идти к кардиологу, делать кардиограмму, возможно УЗИ, все остальные дополнительные исследования и лечить сейчас, не ждать, когда пройдет заболевание и исчезнет шум. Вот от этой, от этой ошибки хотелось бы предостеречь всех родителей. Спасибо большое, такие важные нюансы вы сегодня нам раскрываете. Шановные друзья, я хочу свернуться до вас, не забывайте, что мы работаем в режиме прямого эфира. уже сейчас на наших экранах есть номер телефона. За Яким ви маєте можливість поставити своє запитання лікарю-кардіологу? Сьогодні ми говоримо про захворювання серцево-судинної системи у першачків у діток, які вперше пішли до школи, і саме зараз вони перебувають у доволі такому. критическом состоянии, потому что отбывается процесс адаптации и как правильно все это скорректировать уровень навантажень и уровень отдыха. Про это мы говорим сегодня с фахивцем. Светлана Анатольевна, существует еще такое понятие, как вегетососудистая дистония. И сегодня очень разные отношения специалистов к этому заболеванию. Некоторые считают, что это вообще не заболевание. Как Вы к этому относитесь? Ну, у меня, в общем-то, немножко есть на этот, к этому вопросу свое мнение, по этому вопросу. Я очень давно этим вопросом занимаюсь. Я на курсы езжу только в Киеве. специально ходила там на, кар на кафедру вертебрологии и э на кафедру неврологии консультировалась. Значит, что такое вегетососудистая дистония, так что было родителям нашим понятно. Это дисбаланс, наша веге... нервная наша система состоит как бы из двух веточек, которые работают совместно постоянно. И вот когда происходит дисбаланс, тогда возникает вот эта вегетососудистая. Она есть. Она возникает у детей, которые имели какую-то энцефалопатию, какие-то проблемы с нервностью, с головным мозгом, какие-то травмы родовые, менингиты. То есть вот в этом процессе это И может возникнуть. Сложные да? да? какие-то, вернее, Сложный анамнез. Mm -hmm. А если вдруг у ребенка, который был до этого здоров, и вдруг ставится диагноз на основании того, что ему давление там пару раз померили, mm -hmm. это не вегето сосудистая ее гораздо меньше, чем реально ставят. Начинают ребенка лечить, хотя ну, существуют в основном две такие ошибки. Первое то, что гипердиагностика, вот гипертония, допустим, ребенок реагирует, в школе меряют давление. Естественно, давление будет повышено, он нервничает. Mm -hmm. Приходит ко мне в кабинет, он тоже нервничает. Существует такой синдром и у взрослых синдром белого халата Конечно, да. поэтому и всегда диагноз это ставится только при длительном наблюдении не меньше полугода измерение давления если оно стабильное тогда можно об этом говорить и есть такое понятие вот в общем-то которое пропускается у нас очень проблем много у взрослых и у детей к сожалению с раннего возраста проблем позвоночника причем это бывает связано с тем, вернее, бывает у ребенка даже с периода новорожденности. Ребенок в период родов смещает шейные позвонки свои, и вот эти вот жалобы, все головные боли, головокружение, я видела даже нарушение на кардиограмме, это связано с отделом позвоночника, но никак не с вегетососудистой. И, в общем-то, здесь лечение таблетировано не поможет никак. Ребенку нужно заняться лечебной физкультурой, возможно, сходить к доктору, который на тот же профилактор Юминова, который поможет ему. То есть это абсолютно два разных диагноза, их нужно дифференцировать. И очень индивидуальный подход, да, Конечно, каждому случаю. да. Тут нужно, тут опять же, не решать родителям самим, тут нужно только консультации, дополнительные исследования. Светлана итак, у нас на связи есть зритель, и сама сам зараз мы звертаемся до вас. Алло. Здравствуйте. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, у меня дочка, ей 31 год. Есть ли у нее постоянное давление сердечное 56, там 50? Это о чем говорит? Ребенку я не Взрослая дочь, ей больше 30 лет. Мы ну, говорим... Я не знаю, я детский кардиолог. Сегодня... Надо, чтобы взрослому обращались. Проблемы Получается верхняя, нижняя 56, 50. Может быть гипотоник. Вот это может быть и вегетососудисто по гипотоническому типу. Мне заочно очень трудно сказать. Это нужно и кардиограмму смотреть, и, и УЗИ, и все. Может быть просто гипотоник. Я хочу сказати, шановні друзі, справа в тім, що ми сьогодні говоримо про дитяче здоров'я, і у нас у гостях дитячий, фахівець дитячого здоров'я, кардіолог дитячого напрямку. Тому, звісно, питання дорослого, дорослої людини тут дуже складно обговорювати, тому що фахівець має бути зовсім інший. Телефонуйте обов'язково. У нас є ще 4 хвилини у рамках спілкування. Ми говоримо про захворювання серцево-судинної системи у дітей 6-7 років. Телефонуйте. Отчекаемо. Итак, Светлана Анатольевна, если э, мы говорим о периоде адаптации, сейчас детки как раз вот в нем, да, mm -hmm. первый месяц они отучились, э, октябрь на, на носу, какова форма нагрузок и отдыха должна быть ну, если мы говорим о здоровых детях в общем -то, угу. то здесь самое главное в отдыхе это смена нагрузки это смена деятельности многие родители как бы адаптируют это к себе ой пусть ребенок полежит либо телевизор посмотрит да. либо поиграет в телефон опять же лежа либо пойдет скушает там булочку чай попьет, ну, либо книжечку возьмет для ребенка это никак не отдых ребенок должен сменить деятельность если он полчаса занимается уроками он должен 15-20 минут подвигаться в школе эти перемены есть, и ребенок не должен сидеть. Потому что очень часто приходят вот именно первоклассники, у них у многих именно вот в этом возрасте вегетососудистая чистая, дети, дети вздыхают, они как бы либо заторможены, либо наоборот расторможены, они плохо спят. Это вот этот стресс, который обусловлен отсутствием, снижением движения. Ребенок, который носился до этого, Лето, конечно, он да не и... был ничем связан, и вдруг его посадили. И для него это стрессовая ситуация. Поэтому обязательно ребенок должен двигаться каждое полчаса поменять деятельность, хорошо, если есть там шведская стенка, что-то еще в комнате, чтобы это не было как бы слишком шумно. После уроков желательно с ней выйти. И этих деток желательно все-таки записать какую-то секцию, чтобы им было куда потратить свою лишнюю энергию, избыток этой энергии. Ну, после кардиограммы, потому что здесь можем, опять же, еще раз повторяю, можем пропустить что-то. Поэтому... Каковы возрастные моменты профосмотров? Когда обязательно надо прийти к врачу и именно к врачу-кардиологу? Ну, сейчас это обуславливается, в общем-то, школьными Общий, правилами, да. общими правилами. Но ну, я считаю, что ребенок в год должен, быть, должен иметь кардиограмму, просто как бы паспортизация, вот У -у -у. посмотреть, что там. Потом перед школой, естественно, там, в 14 лет. Но дело в том, что еще раз хочу отметить, если родители замечают какие-то проблемы, которые вдруг возникли, или э, даже ребенок, ребенок может не жаловаться, сердце редко болит. Но если что собираются что-то изменить в его жизни, собираются mm -hmm. его записать на спортсекцию, то пусть лучше придут, проверят. Ну, что вообще, понятно? каждый ребенок обязательно. У нас есть снова зритель на связи. Mm -hmm. Алло, мы слухаем у вас. Будь ласка, говорить. Добрый день. А -а -а. У Светлана Анатольевна, рада вас видеть. У вас родители только и говорят, вы очень внимательный врач. У меня пожелание вам и вашим пациентам здоровья. Спасибо за внимание. Боже, какой Спасибо. приятный звоночек, да? Спасибо. И вот на вот такой вот приятной ноте мы вынуждены сегодня попрощаться, Светлана Анатольевна. Спасибо. Мы желаем вам здоровья крепкого, вашим пациентам вот таким вот благодарным. Пусть все детки будут здоровы и родители будут здоровы, всех все будет хорошо. Но прежде чем мы скажем до свидания, вот несколько, буквально два слова для родителей, которые занимаются самолечением и которые не совсем вот ответственно подходят. Да, мне еще хотелось бы опять же акцентировать внимание, что не занимайтесь самолечением, не советуйтесь с интернетом, даже с хорошими подругами. Почему? Потому что просто один и тот же симптом у разных детей может быть причиной разных болезней. Или даже одна и та же болезнь, в зависимости от состояния ребенка, лечится по-разному. Поэтому приходите, пожалуйста, к доктору. У нас недаром учат 7 лет уже теперь да, 8, да. и пусть каждые 5 лет повторения. Так что обращайтесь, находите, приходите. Спасибо большое, спасибо. удачного вам дня спасибо и до большое. следующей встречи. Спасибо. Надеюсь, спасибо, до свидания.